Я вообще на майской прогулке бывал только один раз и не дошел ее. Это было в 3 классе, так что это не считается. Прощай. А прощай, потому что около УРФУ я зарегистрировался на свой маршрут и пошел. Но я забыл это записать. В общем, по моим нехитрым подсчетам, прийти я должен в 19, учитывая то, что я иду 50 километров со средней скоростью 5 километров в час. Это должно быть верно. Как все зелено. Сейчас мы находимся в парке имени Маяковского. Он раньше был в Саратове. Теперь у него сменился директор, и он стал изменяться. А здесь вот меня отшмонали менты год назад, потому что подумали, что я закладчик. Знаете, бывают такие торговые центры, которые существуют будто бы только для того, чтобы отмывать какой-нибудь наркобизнес. Например, торговый центр Бомонд один из этих. Но вообще, кажется, никто никогда не бывает. Пункт обработки от клещей. Вообще, я осознал, что я даже не объяснил вам, в чем заключается суть майской прогулки, так что сейчас этот молодой человек, находящийся на озере Шарташ, вам все объяснит. Суть майской прогулки заключается в том, что есть 6 контрольных пунктов. Это на классическом маршруте. Вот. И, короче, нужно на каждом пункте поставить отметочку. Тогда ты получишь вайбовый значок. Контрольный пункт номер 1 я не заснял. Он был в городе, неинтересный. А мы прибыли на контрольный пункт номер 2, и у меня камень в ботинке. Прошло 2 часа, сейчас 11:30. По карте я прошел примерно 1/5 маршрута, что значит, что я двигаюсь в ожидаемом темпе. Однако в городе я довольно много стоял на светофорах, так что нужно учесть еще и это. Вообще вчера был дождь, поэтому на маршруте довольно много луж. В принципе, ничего страшного. Правда, свои кроссовки я уже заморал. Но пока что я всем доволен. Хочу заявить, что я первый раз благополучно сошел с дистанции. Произошло это около озера Рамада. Я просто пошел за другими людьми. У них тоже была карта в руках, но они тоже сошли с дистанции. Они там ушли куда-то еще дальше. Бедные люди, в общем. Хорошо, что я нашел основной маршрут. Здесь абсолютно другие люди, чем которые были, когда шел я. Но главное это не отчаиваться. Главное это продолжать идти. Сейчас мы с вами пришли почти в район, который, кажется, называется Птицефабрика. Я тут был один раз, и меня чуть не съели собаки на хлебной фабрике. Вообще, я тогда ехал на волейбол на велике. Мне Яндекс.Карты показали то, что очень удобно будет поехать через хлебный завод. И я поехал через хлебный завод. В принципе, он действительно была, кажется, прямая дорога. Но на этой прямой дороге мне встретилась осторожно злая собака, которая очень убедительно лаяла на меня. Я обернулся, подумав, наверное, мне не стоит здесь идти, потому что вдали я видел еще одну собаку. Я обернулся и увидел 3-ю злую собаку, а за ней 4-ю. И тогда мне стало довольно страшно. Я, в принципе, несмотря на страх, поехал в направлении назад, где находились 2 собаки, и благополучно их объехал. И так я остался жив.
И очень рад тому, что я остался жив. Наверное, они бы и не съели меня, потому что они, может быть, натренированы, а может быть, и не натренированы. Кто же знает этих собак? Ой, нифига, что это? Это Ленин. Вот, птицефабрика Свердловская. Вайбик. Я смотрю вперед, и кажется, я догнал тех людей, с которыми я входил к озеру Рамада, когда я сошел с дистанции, так что я догнал их всего за час. Это очень радует. Живописно. Мы с вами приближаемся к третьему контрольному пункту. Он располагается в районе Новокольцовский. Это один из самых молодых районов Екатеринбурга. Ну как районов, микрорайонов. Сейчас он строится в основном. И сюда заселяют студентов ОРФУ, например, которые плохо себя ведут, потому что доезжать отсюда час-полтора вроде как. Чисто вайбик. В общем, здесь стоит передохнуть, так как я прошел уже примерно 1/3 маршрута, что не может не радовать. Коммунальная 2. Интересно, где коммунальная 1? Мы подходим еще к одному расположенному внутри леса жилому району. Называется компрессорный завод. Здесь пролегает железная дорога, очевидно, для поставки и импорта всяческих запчастей и готовых компрессоров. Соответственно, здесь такой вайбовый переход. И вдали виднеется водонапорная башня. Опять здесь вайбик. Вообще не знаю, как бы без всех этих других людей шел, которые откуда-то знают, куда идти. Типа, здесь вообще непонятно, как ориентироваться. Но, может быть, мы просто все придем не туда. Капуч. Моим подсчетом я прошел примерно 26 километров. Точнее, точно 26 километров. То есть полпути. Это у меня ушло 4,5 часа. Вообще я никогда в своей жизни не проходил 70 тысяч шагов. Я думаю, 70 тысяч шагов это как раз примерно и равно 50 километров. Ну, чуть больше 70 тысяч. Так что это довольно большое достижение будет.
Как только я записал этот фрагмент, я споткнулся. Интересно, знак ли это? Здесь на маршруте стоит что-то мега патриотическое. Там танки какие-то, флаги. Я, короче, прохожу, видимо, около местного Сколково. Здесь вертолет приземлился. Что-то страшное происходит. Дорогие друзья, такое чувство, что подходим к озеру Шарташ. Вот он там, не видно ни хрена. Ну, в общем, кажется, видно. Здесь уже, очевидно, значительно меньше людей, чем было на старте и чем было даже на пункте контрольном номер 4. Потому что некоторые с контрольного пункта номер 4 пошли сразу к Корфу. Это была дистанция 35 километров. Но некоторые решились пойти 50 километров, что является классическим маршрутом. В общем, вот мы подошли к озеру Шарташ. Сейчас мы направимся в поселок Изоплит. Вот контрольный пункт номер 5. Прямо на озере. Да, времени сейчас 16:27. И это значило, что чтобы уложиться в предполагаемое время, у меня оставалось всего 2,5 часа. Перегонки с проводами, поезд летит к моей маме, а я по своим скучаю, я не понимаю, зачем. Шар апельсин тревожит, он больше гореть не может, и я поджигаю тамбур, танцую самбур, всем светло. Она читает в метро Набокова, я сижу около веревочки связаны, маме доказано, самое главное, Она читает в метро Набокова, я сижу около веревочки связаны, маме доказано, самое главное, Вне сумасшедшей гонки, в сердце самой воронки, я прячу себя углами, я еду к маме на двое. После моих историй перевернулось море, но кто-то придумал суши, стало лучше само собой. Она читает в метро Набокова, я сижу около веревочки связаны, маме доказано, самое главное, Она читает в метро Набокова, я сижу около веревочки связаны, маме доказано, самое
там Уфу находится непосредственно. Ну и ладно. Ясен плакала, веревочки связаны, маме доказано, самое главное, В общем, организаторы выдали 2 вайбовых пряника, чай и значок. Сейчас иду на электричку.